Добрый Дедушка Мороз ёлку нам сюда принёс. Сегодня весело у нас. Мы Новый год встречаем. И все, кто пришёл сюда к нам, с Новым годом поздравляем. Ребята, посмотрите, какая красивая ёлочка. Подойдите поближе. Давайте рассмотрим игрушки. Висят они всюду, до самой верхушки. Посмотрите, какие игрушки. Красивые, ребята. Груша. И груша, и петушок. Ой, и что-то у нас, и шишки. И груша, да. И вот какая шишка большая. Красивая ёлочка. Ребята, ребята, вам понравилась ёлочка? Да. А давайте мы поздороваемся с нашей ёлочкой. Здравствуй, здравствуй, ёлочка. В наряде золотом для тебя мы, ёлочка, песенку поём. Песенку поём. Так, поворачивайтесь, повернитесь все туда, ребята. Повернитесь все. Ребят, давайте дорожку встанем. Сюда посмотрим. Так, вот сюда, вот сюда. Так, песенку под... Гриша. Маленькой ёлочке холодно зимой. Поём песенку. Всех гостей. Только счастья вам желаю и хороших новостей. Я снежинками богата, с ними я люблю играть. Выходите-ка, ребята, будем с вами танцевать. Снежинки, подружки, выходите. Снежиночки, девочки, девочки, мальчики садятся. Пойдем со мной. Пойдем со мной. Пойдем со мной. Ну,
просто походим с тобой. Походим. Сидим. Они
Молодцы! Лисичка говорит вам спасибо, что поиграли с ним. До свидания. Пошла она в лес, пошла. Зале новогодним елочка стоит и блестящий. И рушками с нами говорит. Послушайте, что елочка говорит. Потанцуем-ка немножко, пусть быстрее ходят ножки. На щеках горит румянец, как люблю я этот танец. Потанцуем, ребята? Танцуем с Дедушкой Мороза. Давайте. Пойдем песенку, Дедушка. Дед Мороз.
Поиграть со мной хотите? Старика развеселите. Да, молодцы, быстрее на стульчики садимся. И сейчас начнем играть. Мороза, детки, не боятся. И хотят с тобой они поиграть. Так что, дедушка Мороз, смотри, у нас детки никого тебя не боятся. С удовольствием. На дворе белым-бело. Все дороги замело. Поиграем мы, снежки. Выходите, кто хочет играть? Подождите. Прежде чем поиграть, вы должны кое-что послушать. Садимся. Сейчас мы с вами приготовили уши. Лепим, лепим, снежок, белые крестящие. Лепим, лепим, мы снежок, крепкий настоящий. На дорожку положу и опять снежок беру. А теперь не зевай, будем мы снежки считать. Станет он красивым или красным-красным, или синим-синим. Сейчас посмотрим. Заморожу. Заморожу носики. Прячьте скорее. Заморожу. Быстрее носик прячь. Нет. Носик. Ничего и носик не поймал. А сейчас заморожу ручки. Прячем ручки. Ручки заморожу. Ай, да какие молодцы. Ой, никто здесь не боится меня. Молодцы. Добрый Дедушка Мороз. А сейчас он заморозит ушки. Ушки прячем. Заморожу ушки. Быстрее. Ай, какие молодцы. Ни одни ушки не заморозил. Ой, как они все прячут коленочки свои. Что же мне еще заморозить? Мы Дедушка Мороз скажем, что мы мороза не боимся, да, ребята? Как мы с вами встанем около стульчиков? А ну-ка, все встали, ребята. Встаем. Как мы с вами? Мы мороза, говорим, боимся. Не страшны нам холода. Хоть и сетится дедуля, это вовсе не беда. Заморожи уши, нос. Заморозит вас мороз. Заморозит ушки, ушки на макушке. Где мои ушки? А где мои носики, носики, носики? О, какие молодцы, все носики спрятали. А где мои ручки, ручки, ручки? Прячем ручки. Быстрее ручки. Нет, у нас не ручка. Где же ваши ручки? Дети, ах, никого не заморозил. Ну, ножки заморожу. Ножки. Ножки прячьте быстрее. Замечательные дети.
Ох, устал! Замечательный ребенок. Присядь, сядь, дедушка Мороз, сядь, пожалуйста. А детки тебе сейчас почитают стихи. Давай, вот сюда. Садись. Давай, прочитай. Вот так, между нами. Иди ко мне, вот иди ко мне. Ну-ка, давай громко. Что я чудо, чудо-елка. Я иголка с бусиков и чайка. Лётики, фонарька. Молодец. Ой, да, Дельвина, какая молодец. Так, а теперь нам Даниял расскажет стишок. Подходи, Даниял, выходи, пожалуйста. Подходи, девочка Мороза. Нет, да, ты эту хочешь, а ты же выучил. Вот какая. Вот какие ветки. Собрались у елки. Ой, да маленькие детки. Дима, выходи, Дима, где ты, Дима, выходи. Димочка, выходи. Катюш, выходи ты. Катюш, рассказывай. Давай, вот сюда. Иди, Катюшка, иди выходи ко мне, моя маленькая. Давай, Катюша. Мама. Ну, Катюшка. Катюшка, рассказывай. Нам сегодня... Громко. Давай, Катюша. День... Такой холопой. Пляж. И все уеночки хлопаю ладошки. Выходи, Алёнушка. Алёна. Ай, да снежиночка красавица. Так, Алёнушка, рассказывай, пожалуйста. Новый год. Дуже старый молод. Дед Мороза позовёк, песню не споёк. Молодец, умничка. Умничка, спасибо тебе про Дедушку Мороза рассказала. Так, ну кто еще, ребята? Егор, Полиничка, пожалуйста, выходи. Где, Егорушка? Егорушка, выходи. Егорка, мы тебя потеряли, где ты? Давай, Егорушка, давай. Зайчик мой хороший, маленький. Нам на елку, ой-ой-ой, Дед Мороз идет живой. Борода-то, а на шапке-то звезда. На носу-то красный, а глаза-то папины. Молодец, спасибо. Верочка, хочешь сказать? Выходи. Ну-ка, ну-ка, давай, Верочка. Рассказывай, Веру. Мама, наша елка высока, наша велика, выше... Молодец, умница. Садись. Кто у нас еще раз? Кто еще выучил стишок? Я. Выходи, пожалуйста. Давай, Полина. Тихо. Разбей. Давай, Полина, маленькая девочка. Катюш, сядь. Оля, рассказывай, какой стишок? Маленькой елочке холодно. Из лесу елочку взяли мы домой. Бусы повесили, стали в хоровод. Весело встретим Новый год. Ой, да молодец, спасибо тебе. Елочка, спой нам. Мама. Летель. Гриша. Громко. Ай да дети, ай да зайчики и снежинки, молодцы. Да, все знают стихи, все готовились к приходу Дедушки Мороза. И я умею. Отдохнули и опять. Поиграем с вами? Поиграем? Дедушка Мороза, выходим играть. Поиграйте в салки. Салки-загонялки. Ну-ка, Дедушка Мороз будет от нас убегать, а мы его будем с вами... Я буду идти, а за мной кто-то будет прятаться. Я помню так. Отворачивайся, Дедушка Мороз.
Ну-ка еще раз. Иди ищи, ребята. Ой, что за народ за морозом идет. Ой, что за народ за морозом идет. Ой, да кто ж за мной идет? Медвежатки. Медвежата? Славные ребята. Ну-ка, какие они? Как медвежатки? Вот, медвежки идут. Медвежки идут. Какие славные медвежата. Еще поиграем? Ой, да кто ж за мной идет? Кто же это? Зайчатки, славные ребятки. Зайчатки, ах, они какие славные. Да как же они прыгают? Подую, полетите на стульчики все. Полетели, полетели, полетели на стульчики, полетели, полетели на стульчики. Садимся, садимся. Ой, ребятки, а что-то я вижу такое. Посмотрите, кто-то у нас там спит. Ой, смотрите, это же лиса. Разве можно лиса спать? Мы хотим с тобой играть. Давайте-ка, ребята, попробуем разбудить лису. Подходите, ребята. Только тихо, что приспособлены. Хлопаем в ладоши. Хлопаем в ладоши. Будем лису. Будем лису. Все быстрее. Пойдем, будем лису. Пошли, будем лису. Ничего не получается. Лиса не просыпается. А давайте будем топать и в ладоши звонко хлопать. Ой, час ночи, Саша. Кто тут мне спать мешает? Пляшет и играет. Поиграть? На стульчики убегайте, скорее на стульчики. Лисонька, ты не сердись, лучше с нами подружись. Здесь у елки малыши веселятся от души. Потанцуем, ребята, с вами? Выходите, ребята. Парами встаем, парами встаем. Приседаем. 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 Приседаем.
Ванька, что же делать? Быстрее! Надо, побежали мы за лесой. Сейчас как стукну посохом. Будешь лиса плясать? Буду, буду. Ой, а вы какой? Я прощаю тебя, только больше не балуй. Спасибо, Дедушка Мороз. И в лес уходи. До свидания, ребятки. Спасибо, спасибо, лиса. Она ручка, лиса. Ой, все, лесная обижала. Ну что ж, ребята, пришла пора подарки вручать. Но сначала хочу с вами сфотографироваться на память. Сфотографируемся. Так, Дедушка Мороз, мешок с подарками вот так, на плечо. Идем все сюда. Ай-яй-яй, как тяжело. Идем еще подходим. Тяжело, дедушки, да, ну, подходим. Пойдем. Поверните все туда, ребята, вон туда на камеру все поверните. Ну, что ты? Вам подарки? Все руки большими, хорошими, хорошими. С Новым годом! Поздравляю! Спасибо, говорила, что... Саша. Так, ребятки, что надо сказать Дедушке Морозу? Спасибо! Пожалуйста, ребята, настал час прощания. Прощаюсь с вами, не забуду вас. До следующего года! До свидания! Спасибо, Дедушка Мороз! До свидания! Снегурочка, пошли! Иду, Дедушка Мороз, мне так понравилось, я задержалась. Ой, все, попрощались, ушли, Дедушка Мороз. Со Снегурочкой наш праздник на этом заканчивается. Всех поздравляем с Новым годом! Да, ребята, давайте все скажем «С Новым годом!» Ура! На этом наш праздник заканчивается. Все, мы уходим. Помашите.